О грандиозных достижениях в области мировоззрения, в области философии нашей культуры. Вообще очень трудно начинать говорить об этой книге, которая вышла год назад. Автор Беслан Кукурхоев, «Философия ингушского языка и культуры». Всегда было ощущение огромной недосказанности. Вот как специалист, юрист, политолог там, и так далее, читал лекции и соотносил наши культурные ценности, механизмы, регулирующие эти отношения, как правовед, юрист, и сопоставлял их с теми ценностями в основе регуляции, которой лежит наша культура, и всегда думал, как это может быть, какая степень высоты, поскольку современное право, современное международное право, естественно, не имеет таких достижений, таких универсальных механизмов, регулирующих эти взаимоотношения на международном уровне, внутри государства и так далее. То есть нет таких универсальных законов, регулирующих эти разные интересы. А тут ингушская культура, она настолько всеобъемлющая, настолько многогранна, настолько философична. Но мне и в голову не могло прийти, пока я не встретил Беслана, что в основе этого, конечно, лежит философия. Хотя ощущение чего-то большого, грандиозного, еще неосознанного, но интуитивно ощущаемого присутствовало. И те многие исследователи, самостоятельные исследователи, которые в разных ракурсах, ипостасях там говорят о ценностях и необычности нашей культуры, тоже наталкивали, но без системы понять нашу данность, масштаб этой данности, масштаб, глубину этой ценности невозможно. И я всегда своим студентам говорю, пока мы сами изнутри, понимая себя такими, какие мы есть на самом деле, миру не скажем и не заявим о себе, мир нас будет воспринимать в двух ипостасях. В ипостаси классиков, тех же русских классиков, Лермонтова, Пушкина, Толстого, других, которые, появившись здесь в качестве представителей империи, воевавшие здесь, в конце концов, бросали оружие бросали, и, увидев эту величайшую культуру, садились и писали бессмертные произведения, которыми мир сегодня восхищается. Ну и вторая часть, это те генералы, те завоеватели, покорители, которые уничтожали нашу культуру, ценности нашей культуры, уничтожали наши памятники, архитектуру наших предков, называя нас всякими гадостями, несвойственными цивилизации Кавказа. Я всегда говорил, кто-то из нашей среды это сделает, и пока мы сами о себе не заявим, кто мы, к нам будут относиться вот с точки зрения этих двух крайностей. Мы на базе Северокавказского гостехуниверситета решили организовать, собрать ученых, занимающихся исследованиями в области языка и нашей культуры, то есть те неофициальные исследователи, и в том числе с официальными. Я попытался собрать всех, кто в этом поле фигурирует, и была идея создать ежегодную конференцию имени Фомы Гарипекина. Если вы помните, был такой исследователь в 20-х годах, который около 40 трудов, фундаментальных трудов, он всю жизнь изучал нашу культуру, жил в нашей среде, блестяще изучил наши традиции, обычаи, язык, написал около 40 трудов, доказывая, что наша с вами культура лежит в основе вообще как таковой культуры и культуры цивилизации на Земле. И за это поплатился. Он писал и говорил, что я готов умереть голодной смертью, отстаивая свою правоту и масштаб этой ценности для мировой цивилизации.
И вы знаете, отправив эти документы, по-моему, в 2021 году, правительство с требованием опубликовать и пустить их в научный оборот, он был арестован, и в конце концов в застенках его заморили голодной смертью. Ему так и сказали: ты готов был умереть голодной смертью, ты умрешь. И он умер этой голодной смертью. Эти труды остались там под грифом совершенно секретные, они сейчас находятся под этими грифами, но ему удалось около 6 тысяч рукописных листов отправить в Лондон некому лорду, там, ученому. Эти работы там присутствуют. Но даже, к сожалению, они сегодня вне доступа для нас, для сегодняшних ученых. Какие-то работы, эпизоды этих работ мы знаем, но очень такие скромные. Я думаю, придет время, когда мы потребуем, чтобы их рассекретили и вернули нам для изучения и так далее. Но это все хорошо. О нас пишут разные ученые, и русские, и грузинские, и осетинские, и израильские, и еврейские. То есть все, кто занимался каким-то образом Кавказа в силу каких-то обстоятельств, по-своему формулировали и подавали нас вот как собственное блюдо. Я чуть выше сказал, что пока мы сами о себе не заявим и не заявили, мы никогда не докажем миру, кем были наши предки и какова значимость той культуры, которую наши предки создали. И вот в 2008 году в гости к нам на эту встречу пришел Беслан Кукуркоев, которого я еще не знал. Это была случайная встреча. Очень много людей пришло, около 30, наверное, свыше человек, да, полный зал у нас был актовый. Я объяснил ситуацию, там кто-то принес какие-то труды, но кроме пожелания того, что и формальной поддержки того, что это надо, это хорошо, не получилось этих людей свести в какую-то творческую группу, заинтересовать. А вот после самой этой встречи причем Беслан там, по-моему, выступил, что-то сказал, и меня это очень заинтересовало, я пригласил, Юсуп тоже может, да, вот, Юсуп был и Беслан, и когда мы остались у меня в кабинете, мы разговорились. Ну и, конечно, душа моя дернулась после того, как Беслан начал объяснять какие-то вещи важные, связанные, и когда он сказал о том, что это система, что это философия, что он занимается уже 2-3 десятка лет этой проблематикой, что есть труды, но он сказал какие-то фундаментально важные вещи метафизического, философского порядка. Может быть, в силу моих каких-то интересов это меня тронуло, я что-то где-то, но та нетипичность и тот масштаб, и та своеобразность, замешанные на нашу с вами культуру, на наше с вами прошлое, на наши с вами ценности. Вот очень важная вещь, которую Беслан открыл. Мы знаем об одной функции или природе языка, коммуникативной, да? И никто в жизни, вот свыше 6 тысяч языков на Земле, и даже не подозревал ни в прошлом, ни в античном, ни в средневековом, в период Средневековья, открыл вторую функцию языка, философскую функцию. И много всяких воззрений, учений, которые пытались подойти к этому, но этого сделать не смогли, потому что не было ключа. Ключом к этому является наш с вами древний язык, в основе которого лежит вся эта доказательная метафизическая, философская база. Вообще, это фантастика. Я думаю, что придет время, когда мы будем поздравлять нас всех, и в частности автора, с получением Нобелевской премии мира по философии. Я в этом даже не сомневаюсь. Да, и как бы смело я не заявлял, меня иногда критикуют, что я заявляю некоторые вещи смело, но никогда, уверяю вас, ни один серьезный ученый, имеющий какие-то серьезные достижения, никогда не будет хвалить или позиционировать другого ученого, даже с точки зрения каких-то меркантильных проявлений. А тут я вам с полной ответственностью говорю, что эта книга имеет колоссальное цивилизационное значение. Это доказательство миру первичности нашей культуры как основы зарождения цивилизации на Земле.
в этой книге метафизика, то есть учение разума о разуме. И все это базируется на нашей древней культуре, и доказательной базой чего является наш язык. Поэтому я сейчас вышел за все рамки, прошу меня простить, но это профессорские привычки, много говорить. И уже Международный университет фундаментального обучения вышел к нам с предложением. Я думаю, что в следующем месяце, где-то в середине, да, Яндале, мы получим еще одного доктора наук в Ингушетии, это будет Беслан Кукурхоев, работа которого представлена на соискание ученой степени гранд-доктора философии этого международного университета, который работает по программам Оксфорда, Кембриджа и Национальной академии США. Вот. И мы сейчас концентрировали все свои усилия, чтобы эта защита состоялась. Я должен сказать, что это, конечно, личная победа человека, который 30 лет посвятил этим разработкам и изучению всего изложенного в этом труде. Но это уже признание величины и важности нашей с вами культуры. Если эта защита состоится, у нас появится доктор философии, защитившийся именно по этой проблематике. И эта работа уже включается в международный научный оборот по изучению этой ценности, этой данности. И те профессора, доктора, с которыми я контактирую как координатор и консультант, руководитель этого проекта, они недвусмысленно говорят, что это потрясающе, что мы никогда ни с чем подобным не сталкивались. А дана очень высокая оценка этому труду философскому. Ученый совет этого международного университета уже одобрил этот труд. Если у вас есть такой друг, как Муса Абдулиев, вам повезло. А я для них точно такой же, я тебе уверен. Для меня он словно подарок Аллаха мне. Что он дыгнул встречу. Да. Говорить, конечно, хочется много, и Мусе, и мне, и всем здесь присутствующим. Без сомнения, это так. Но так как нас просили, чтобы мы структурно или обобщенном виде изложили суть нашего исследования, поэтому я постараюсь быть концептуальной и конкретной. Термин философия греческий, он буквально означает фило-любовь и софия мудрость, любовь к мудрости. Начиная от времен, если так приблизительно прикинуть, греческого философа Платона, на протяжении почти 2500 лет человечество занимается разработкой философии. И оно не закончило этот процесс. 2500 лет мир разрабатывает философию. А считается, что философия зародилась в Древней Греции. Ну, какие-то учения о мудрости, какие-то представления у древних народов были, но как сама философия, отделенная уже от религиозного сознания, отделенная уже от магического какого-то восприятия, зародилась у греков. Считается, что они авторы философии, от них она пошла по всему миру. И 2500 лет человечество продолжает развивать, разрабатывать философию, и конца еще этого не видит. А что она сделала, эта философия, открытая греками? Она, конечно, была до греков, она к грекам пришла. Греки к философии были обучены в Древнем Вавилоне, в Древнем Египте, в Древней Индии. Они по всему миру собрали знания, обобщили и развили свои разные философские концепции. Но философия, в конце концов, привела к тому, что мышление человека высвоилось и стало способным создавать науку. То есть рождение научного мышления – это то в греческой философии. В ней родилось научное мышление. Западноевропейская цивилизация вообще говорит, что она родилась в греческой философии. То есть она исходит из греческой философии. Если мы возьмем такие континенты, как Европа, Россия, Америка, у них нет своих философий. Они все отталкиваются от греческой философии, которая была добавлена потом римская философия, и дальше уже философия западноевропейских народов.
Есть там элементы и христианского мистицизма и так далее. Но, в общем, это греческая философия, получившая развитие и охватывающая Европу, Россию, США. Своя оригинальная философия у них нет. Есть оригинальная философия у Индии. И есть оригинальная философия у Китая. Таким образом, высвечиваются три древних философских центра. Это Индия, Китай и Греция. Поэтому тюркский мир не имеет своей философии. Арабский мир имеет религию, но не имеет философию в чистом виде. И маленькая Ингушетия имеет свою философию. Теперь. Это фантастика. Точка на карте обрела свой философский вес. Как появилась эта философия? Муса, когда говорил, он сказал, что к коммуникативной теории была добавлена еще вторая теория философская. То есть, согласно мировой лингвистической науке, язык имеет коммуникативную природу. Это средство общения. Можно общаться посредством слова, можно общаться посредством жестов, другими сигналами. И поэтому речь возникла как коммуникация, как способ передачи сообщений. Я от ней добавил еще вторую природу, сказал, что язык имеет философскую природу, помимо коммуникативной. По крайней мере, ингушский язык имеет две природы, коммуникативную и философскую. И именно философской, второй природы языка, а вообще, наверное, и первой, то есть главнейшей природой, я и занялся. Оказалось, ингушский язык не просто язык. Бус мот быс, элмайес мот быс. Элмот быс, бус мот быс. Бус мот коммуникация, элмайес еще лучше, щи элм дьет из должного мот, философия. Поэтому мы назвали философией ингушского языка. С философией, главное. Потом мы обратились к культуре. Оказалось, что и культура выросла из этой философии. То есть ингушский язык философская система, и эта философская система положила основание ингушской культуры. Культура взята оттуда. Вот что получилось. А что же это за философия ингушского языка? Это наука разума о самом разуме. То есть существует я духа и существует я души. В нашем языке они представлены местоимением аз и сот. Сотни миллионов лет человеческий разум знал две эти данности и их взаимосвязи. Потом произошли психические изменения, психика людей изменилась по разным оценкам в разный период, до миллиона лет назад, и человеческий разум утратил связь я души с я духа, и народились языки с одним я, то есть с одним местоимением первого лица единственного числа. В нашем языке эти два я, выражающиеся в фразах аз, до и совы, они показывают я духа, который действует, и я души, который принимает бытие. То есть это одно творец, другое творение. Одно ведет, другое ведомое. И взаимодействие двух этих полюсов разума составляло сущность разума человека на протяжении просто немыслимого количества лет эволюции. Может быть, сотни миллионов лет. Потом произошли изменения, стали нарождаться языки с одним я. Связь с духом была утеряна. Таким образом, язык с двумя я на сотни миллионов лет должен быть древнее языков с одним я. То есть грамматический строй языка указывает на древность, указывает на первичное состояние человеческого разума. То есть разум был другим, он понимал. Впоследствии, когда произошли эти изменения, и человеческая душа убежала от духа и стала больше тяготеть к телу и к материальному, появились мистерии. Это сложный термин, по-разному он объясняется, но суть их была в том, чтобы посвятить человеку в некое таинство духа, раскрыть ему какую-то природу разума. То есть вернуть его фактически к взаимодействию духа и души. Потом появились откровения, пророки, которые преследовали ту же самую цель – вернуть творение к связи со своим Творцом. То есть душу вернуть к духу, чтобы она от него не отрывалась. А душа убежала, она погрузилась в тело, она погрузилась в чувства, в стихии и считает это последней реальностью. Оттуда материализм, оттуда атеизм. За пределами тела ничего нет. Что готово. Таким образом, язык оказался философской системой, и философская суть его – наука разума о самом разуме. Как устроен разум, какие полюса он включает, каковы функции взаимоотношений этих полюсов разума. Все это было развернуто в культуру.
Вся культура отвечала этому замыслу. Теперь, касаясь разных аспектов этой философии, ее предметности, ее действий в жизни, мы можем сказать, например, об Эздре. Чтобы стало яснее, почему наши предки стояли на Эздре, и почему ислам провозглашает Эздр как половина ислама. Эздр, почему это так было поставлено? Наши предки очень хорошо знали, что такое Эздр. Откуда у них были эти знания? Почему во всем остальном мире, даже сегодня, при таком просвещении, совершенно невозможно, чтобы люди приняли ингушский Эздр. Он тяжелый, он не годится, он мешает им жить. Они не понимают, как это можно. Так, да? То есть это не нужно и нормы, не нужно ограничения. Они у нас были. Почему? Наши предки прекрасно знали, что души людей прошли с высока. Одну ресмали арды альги, одну пейму ресмали альги, можно так сказать. Если нож цигр хадяка хошем, если нож юх каждый из хошем. И религии говорят, изошли от Творца и вернутся к Творцу. Бузум дуну юх, сак ясмали вахкаллах, одну пейму ресмали амухавави, ясмали альги акаус, Адам тяжи юр ясмали яир бабир, ясмали да кешти адьему душою, шей адьему даму димаш, шей ясмали да адьезы дьюнс хошел были. А ясмали мышти, эхбулажи, эздбулажи, камашбулажи, ясмали лахбалдар макбулажи, исылдари, бехдари, мудари, сам даждари, что еще будет ясмали лаз. Я издел шост скули, шендегарса, шенсинорс, хэбл, шендирмусайс, я издел кули, ясмали да кичу дуже яхаться. Пусть тебя пожвейдешь. То есть фактически получается, что наши предки систему, существующую в раю, как некую духовную сущность райской цивилизации, а рай это и есть цивилизация Бога, можно так сказать, они пытались здесь воспроизвести в модели общества. То есть они установили это среди людей. Есмали боешь кешту, я сделаю, есмали кешту синож. Но, разумеется, для царевич, ампалдесович, многобожие не должно быть, и многобожие наши предки не были. И вот эта вся наша данность, вся наша культура, вся наша цивилизация, она была обращена к тому, чтобы человек, его душу направить к этой высшей цели. И здесь нужно было знать о том, что душа ведомая, дух ведет, о том, что есть Творец и есть творение, о том, что есть рай благородно устроен, и что наличие благородного в качестве человеку обращает его к этой цели. Не какой-то класс, как там лорды там, или аристократы Франции, или дворяне России, там, или самураи там, Японии, а обязательно предписано всем и каждому. Потому что каждый, абсолютно без исключения, махвали, хавали, каждый обращается к краю, каждый хочет попасть в рай, если диалог тища. Ну, а кто не верит, кто не знает о духе, он привязан к телу и говорит, тело умрет и больше ничего нет. Ну, атеист, материст, а галаш, кебеш, ханушбон, нахэ, есмали бах, кешбеш, ханахам, пса, кебеш. Чигрдуа, сармен, сармен, так, деликатность, да? Чигрдуа. Это уже общество ходит. А мышарин есть идеи цивилизации. Я ездил мышарин. Есмали члатыжу, цивилизация есть. Есмали члатыжу, цивилизация. Я ездил марка хамдас есмали. Есмали хамид, цанует, хамдас, да, я ездил. Цигр хадин, Адам поймешь, цигр хавин, не хавин. Цигр хавин, валид, я асыл, молцин, цинтяешь, ты хош хадат, цу цигрич, ездил хадин. Цигр хавин цадас. Цу есмали хадин, цар цигр хавин цадас. А цун дал цигрич, хайс мотик нас. Ган орбош хамид. С первоначально аехтаю цивилизации, связь духа и души мышти юрика хуже, ездил Богу дала эштхали цивилизации. Цивилизация есть отношения между людьми. Не дороги, не машины, не инфраструктура, не линии электропередач, ничего не является цивилизацией. Это вещи и технологии цивилизации. Вещи и технологии цивилизации. Цивилизация – это взаимоотношения между людьми. И
Может быть, эта цивилизация только там взаимоотношения основаны на эгоизме. Да, гуманные взаимоотношения, подчиненные, повелевающие, раби, господини. Это не цивилизация, это варварство. Разве можно назвать цивилизованным неуважение старшим? Не покровительство старшим и младшим. Это же не цивилизованное отношение. Разве можно назвать цивилизованным отношением, когда существует раб и господин? Это же варварство. Ахнях омужи, вайдей омуж, цивилизованный омуж. Когда есмали да я еще омуж лишь аркиеш, есмали, сегесмали сосвизяхас, хошхом туда, делал савой хошхом, делал савешхом, многобольшим бас, опушем. Изречишь хамбас, опушем, аттех кахамар. А он как идет фальсификация. Эдвиз Базоркин тоже написал в своем романе «Жрица Дали», например, да, солнечная жрица Дали. А некоторые идут дальше и говорят, до того, как Дали стала жрицей, это была богиня Дали, потому что слово Дали как будто бы созвучно со словом дал, эндель, да? А суть-то в чем была? Цемья, хауякшани. Байханзамуалю мы девственность называем чистой. Цемья. Цемья, цена халуашани. Самое главное, что ей не знакомы страсти. Половые, сексуальные, Дяли белка страсть, идет ужасно, ценится. Да, ценю халуякшани. Чудел, говорит, дихашхан, щи ценю, я центр дихашхан. Тела, сердце те дихашхан. Да, камера дух да, болчаны да ошхан. Тунда. Уз буацичан и качаны ли ошхан. Да или это, щидош ошхан, тунда да цаны ли. Тела, тишар дали ошхан. А дали жрица, и дали хала богини. Отсидем, да, слово богиня обдошел. И сделали богиню. Сделали жрицу, солнечную сделали богиню. А на самом деле что-то в этом нет. И что воймали уже бархалбит. Мадьяш. Воймали уже культуру перевратия, передернутия, извратития. Вы ахна хотят, вы цивилизация ханячу. А цивилизация только была у нас. Истинная цивилизация была только у нас. И не может быть другой цивилизации. Вещи цивилизации не могут быть цивилизацией. Цивилизация – это взаимоотношения между людьми. А это есть отношение духа к самому себе. То есть, когда я говорю «я», и другой говорит «я», через чужое я понимаю, что это один и тот же разум, как бы разлитый по сосуду, как бы индивидуализируется с каждым человеком. Поэтому отношение человека к человеку есть цивилизация, если эти отношения на основании принципа благородства, благородной этики. Другой цивилизации не существует. Все это деформация. Они в свое время начали против нас политику, стали уничтожать нашу цивилизацию, нашу культуру и переписывать ее на других. Они стали утверждать, что нарский эпос у ингушей от осетин, храмовая и башенная архитектура от грузин, черкесская от черкесов, лезгинка от лезгин, ювелирные изделия от кубашинцев, рода это какие-то беглые. А где же народ? А где же язык? Где же единая основа культуры? Ничего нет. Они распределили нас по соседям. Переадресовали всю нашу данность. Как будто у нас никакой единой связующей основы нет. Я доказал. Ингушская и черкесская, чуркой, это воплощение ингушской философии в костюме. Я доказал ингушский танец, это ингушская философия движения. Я доказал ингушская башня, это ингушская философия архитектуры. Я доказал, что ингушская мифология, это ингушская философия скрытности. Я доказал, что ингушские тейпы, это некаш, это философские тропы знаний, распределенные между родами. Это была единая данность, захватывавшая все. Все свое содержание она схватывала философию. То есть это полная ложь. Они нам говорят, это христианский храм, это то. Все это ложь. Никаких христианских храмов в горах Ингушетии никогда не было. Ни одного христианского захоронения не было. Никаких грузинских знаков не было. Никаких грузинских крестов не было. Это все, чтобы притянуть Грузию и нашу культуру подвести под их влияние. На самом деле на нас никто не влиял. Наши древние предки ничего ни у кого не брали. У них был закон. Цамхамис. Они давали, но ничего не брали. Что хандизи, шедегаш дахат уашнуться. Дегаш хад, что мушт хадидис. И шедегаш дахат хадиш ханца. Что нахам? Что нахам?
Це система посвящения получить нечем. Он прошел посвящение, Ебаги щил дахил жвац. Ебаги щил хетр алхил жвац. Далях, хамди истинных далях. Правда и истина, это речь Аллаха, кто бы ее ни говорил. Солкана баги хайлашани, элихам. Узбизу бушхам бас, узбизу мадош улашхам дас. Багдер, нистер, измарка адуаш баги хайлашнахам, элихам буш. Эли буш. Şey dir eli boş, şey met eli boş, şey hakl eli boş, şey molduş hamın eli boş, biz hayy tişir. Sıl pulmuşsun, gal hayyi tek tabudi. İş eli boş tek baygamudar. İş eli boş gal autlar. Акалак мы турьяхты. И, алхамдулилlah, у нас остался язык. Конечно, мы утеряли огромный объем лексики. 83 тысячи слов ингурского языка собрал известный исследователь Тимур Кадзоев. Может, вы слышали, я не знаю. Я общался со своими предками, с Дейханом, с Буахканахом, царством Хадица, Деймустом Хадица, Хайкугуркой Борисмистрица, Няхбермустом, Лалайкам, Лакахан, Лалайдикам, Камяш, Амхан, Эздил Дошхан, Ахет Михан, Шимурдахам Дик Дошхан, Мохку Хосхан, Амадикхан, Эдл Шидядак Дяди, Эдл Халпепеш. Когда я? Эдл Фулахам Халпепеш. Это мы солдат. Все на пленку, все на пленку говорит. Пусть говорит, да. Дорогие товарищи, Гаспиком, революция, хая каждая, может халктер. Мелдан главы больших. Крестьянин, который мазал хлеб на масло, зажиточный крестьянин, кулак, расстреляли. Они истребили весь цвет русской нации. Только 8 миллионов убежало в эмиграцию русских дворян. Цвета русской нации. 8 миллионов. 20 миллионов. Убежало 8 миллионов эмиграции. А там они истребили десятки миллионов. То есть они вот так этот народ весь побили. А он был огромнейший народ. А что от него? Видите, что идет? А с нами они вообще... После того, как нас создали в 1944 году, выходили советские энциклопедии, где нас вообще не упоминали как народ. Нас и другие репрессивные народы. Все, их больше нет, они сказали. Цыган, шаняться, да, шхамар, анятыш. Когда энциклопедия выходит, нет, все, анят, датыш. То есть они считали все. Нас больше нет. Ни нашего имени нет, ни нас нет, ничего нет. Остаток культуры они перепишут там на соседей. Мне предки говорили, авай, кам дикхан. Дикхан. Но он за халк тиждевенец, нахцы будет, бусыр тамыш. Там он на хамбац. Тамыш ям, давай нахцы будет. Видите? Это халк печас. Это халк печ, это акик печ. Вообще халк халбиш бартер, видите? Да, гарпиш, мелдя, чуть шумбаль, дигра. Так, но наши предки сохранились, выжили. 70% народа было истреблено. Культура была тотально разрушена. Поэтому общество у нас... К сожалению. Да, общество не может... Но у нас есть вся основа. Если мы поймем свою метафизическую цель Малая, Ясмали, и в конечном итоге Сагу Сахану, Дикхалхамгер, Цикаш, весь ездил ниже дальше. Оленя, Сандис, Бах, север народа. Аллах Марвис, абсолютно самым делом. Цыган, да, весь ездил, лят удержит нас. Лят лагер, ездил удержит нас. Вы основание, что там вы хаете, Аллах мог дик республику, дик цивилизацию, вот еще. Теперь о перспективе. Поступило предложение, мы уже книгу послали, защитить докторскую степень по этому труду. Аз Муса Муса, я человек, не гоняющийся за разными титулами и этими званиями. У меня нет никаких этих титулов, я никогда к ним не стремился. Я бы не гонялся, они пришли сами. Муса говорит, что присвоение докторской степени за этот труд будет означать не только признание твоих научных исследований, твоих научных способностей, но и признание, что этот язык и культура действительно содержит философию. И это позволит наш язык и культуру вести научно-образовательный оборот мира. Это как бы первые двери сейчас, которые должны нам открыться, чтобы эту данность дальше проталкивать в мир.
Сюда вошло не все, сюда вошли только некоторые статьи. 62 статьи. Да, главным образом, чтобы показать, что эта философия актуальна и сегодня, что ее можно применять для создания новых отраслей знаний. Я здесь предложил некоторые взгляды на развитие новых наук, зачатки этих наук. Одну я назвал алгматика, где я показал, что возможно другая числовая логика разума. Другую я назвал биантософия, она предлагается как дополнительный раздел философии. В философии там этика, онтология, гносеология, разные разделы, и биантософия тоже, я думаю, в будущем будет добавлена и как раздел. Но главным образом это было сделано, чтобы показать, что на основании философии ингушского языка сегодня можно разрабатывать не только темы, но и новые отрасли знаний. Можно вводить новые науки, можно переосмысливать существующие науки, носить туда какие-то коррективы, новые понятия. То есть это колоссальное наследие для думающих людей. А тот, у кого есть разум, тот, у кого есть потребность познания, он, конечно, должен обращаться. Ни один народ в мире, насколько мне известно, не имеет такого наследия, чтобы язык, на котором он говорит, в то же самое время был философской системой. Он безешан усмохбен, он безешан ашхайда хаисвас, Джабли, аляма джаб. Вала мохтвош баригуш был, цен элми оби философского, цен вала философского. Все, знаете. Allah mağdur deşer alema çok var mağdur saçı doş mağdur harç oldu harç alıyor harç doğu çi harç atıyor çi harç diyor çi harç doğu harç doğu da hem harç diyordu неправильно обрушится все харца хадиам çi harç diyor неправильно мы делаем все харца хадиам diyor рано или поздно харç diyor не сделаешь я حديدي подсказки есть, раз тадош хаится, ацман хаится, и алема джа духту слова мед дешажа, он подсказки халуш, одинич фудидис, мелдидис, может хадич бараху, определение может халис, ориентир может халис, халя дош дух маан делают, дух уровень маан делают, ярость соединение маан делается. Вот аляма чо лакаба. Здесь и глубина, и высота философского смысла. Ахаммад тохка илндосмет. Ахаммад тохка. Она имеет приложение ко всем явлениям. Хочешь биологию, хочешь социологию, хочешь психологию, философию, филологию. Любую, вот, даже физику, даже астрофизику, что хочешь, можешь взять, она везде найдет свое применение. Она даст философские взгляды, теоретические подходы к этим явлениям. Я считаю, что нам очень сильно повезло с этим наследием. К сожалению, до сих пор оно не было изучено в этом срезе, с этой точки зрения. А теперь же мы, открыв философскую природу языка, утверждаем, у ингушей была своя цивилизация. Более того, философия ингушского языка была положена основание первой цивилизации мира, где бы эта цивилизация не существовала. На нынешних материках или на потонувших материках. Никакой другой основы цивилизации на Земле иметь не могла. Барахлам. Баслав. أتولي الله والله يقام دشاج قالقد أقول شيء استوبيني جي سيول جو استوبيني حال قش دواتش عدج متي جواتش دعسو خلوش بوك سواد جدا هتسالي قدوش ملاد أسود القراءة مثلا بعض سجد نسوق سجوه والله كمش سجوه يلا زخبور سجوه مش تدش قدوش مش تبنيش там еще я даже синтетическое удовлетворение. Сердце там еще шитый балыш. Сердце вяну, он сердце амаряну. Там еще. Сердце амаряну я даже
Biz gezdik geldi, ızda Allah'da sotuçdu. Це связано аналитическое удивление. Сэгни он эти цец можно удивляться, что когда он дифференцированно воспринимает, цец валак. А синтетическое удивление, цельное восприятие. Мало хан валдецин цец, уж валдецин цец, мало момент из цец валак. Это необычно бабеч волос. Или всего цем элч волос. Уж валдецин цец, цец валвагом цец, сила валдецин цец. Но сакриюсь я когда цец вол. А сам саден мисл говоря. Но РДАХ сверкать я, РДАХ блестеть. Ужахов Тимур, журналист, сейчас уже когда-то мы вместе преподавали. Кандидат наук, педагог. Ну, это уже давно забытая история. Здрасте. Так мы слушаем, Тимур. Вопрос такой, Беслан. Вот, сейчас ты нам рассказал очень интересную модель, философскую модель, которая заложена в нашем языке. Почему другие страны, другие философские системы себя проявили в мире как-то мощными там, техногенными, да, цивилизациями, та же Япония, там, Китай, да, Европа. Почему наша цивилизация, наша философия, которая имела гораздо больше предпосылок себя проявить, так и осталась зажата где-то в горах Кавказа, не проявила себя в каких-то крупных государственных, скажем, я извиняюсь, образованиях. Это первый вопрос. И второй короткий вопрос. 5 лет назад, когда ты был у меня на телевидении, мы с тобой снимали передачу, у меня первая передача была, когда первая реклама в СМИ. Вот ты затронул интересную тему, которую тогда мы не успели проговорить. Эта тема касалась того, какие элементы в ингушском языке есть, которые даже описывают, по твоим словам, квантовую механику. Да. Вот эти два вопроса я хотел бы услышать. Эпоху развития технической мысли мы оказались под сапогом империи. Империя не стимулировала развитие у нас технической мысли, не стимулировала развитие наук на новом уровне. Сама Российская империя одалживала свою Европу, а у нас она тормозила. 200 лет, а до этого, более ранее, 1000 лет, 2000 лет назад, 3000 лет назад. В те эпохи то, что мир делал, мы тоже делали. Мы строили из камня, ковали мечи, все это у нас было. Был вопрос, что мы не нуждались в тех ирригационных сооружениях, какие там делали в Шумере и так далее. Но у нас все имелось, имелись свои достижения во всех сферах. А вот в период развития технической мысли мы оказались под сапогом империи, и она не заинтересована была в нашем развитии. Поэтому целенаправленно ограничивалось наше развитие. Не давали вносить сюда технологии, не давали техническое образование, как это следовало. А сама Россия вовсю одалживала свою Европу, переносила из Европы технологии, производство. Вот мы оказались в этой ситуации островом. Но потом нанесли удар во время революции. У нас генофонд погиб существенно в революцию. Потом нас сослали в ссылку, еще добили генофонд. И мы только сейчас стали регенерироваться. И кроме того, у нас отняли государственность, и всю промышленность начали сосредотачивать в Грозном, а в Ингушетии ничего не было. А ценности растащили. Ценности это вообще убийственно, это полное уничтожение. Это полное уничтожение. Беслан, немножко не то. Вот маленькая Македония завоевала огромную территорию. Тимур, я прошу прощения, на самом деле есть формат, прения называется. Вот у нас нет прений. Просто мнение эксперта, Тимур, возможно, ты не согласен, я хотел бы, возможно, уточняющий вопрос, Тимур, ладно, уточняющий. Я просто боюсь, что мы слишком много, чтобы все успели задать свой вопрос. Договорились? Да, хорошо, я сейчас расскажу тогда. Империи мы, очевидно, не создавали, потому что наш дух не позволял заниматься садизмом и порабощением народа. Это было противно нашему духу. Поэтому мы империи не создавали, хотя могли не создать. Но в более древние времена мы были распространены на огромном пространстве, и много народов было в поле нашего влияния. Но у нас не было такого влияния, какое несли завоевательные империи. Это одно. Вот по технической осталось, вот произошло по этой причине. Что касается квантовой физики, я тогда показал, что если термин Сили разбить на соигли, вибрировать свет, то
это указывает на астрофизику. То есть и фактически выводит нас на понимание квантовой физики, потому что свет и пучок света, квант света есть фундаментальное понятие современной квантовой физики. А свет является фундаментальным понятием в русском языке, он участвует в обозначении небес, и плюс добавляется к нему вибрация. А квантово-вибрационная теория, даже в масштабах космоса, я думаю, это все-таки очень продуктивная теория. То есть с ней можно очень сильно работать. Ну, наши предки знали, что космос существует как свет, и этот свет постоянно вибрирует. Поэтому они сказали, саигли – это сигли, да? И вместе с тем он имеет свечение, возгорание. И второе значение сигли – это зажигаться. И вот сам термин показывает несколько уровней значения. С одной стороны свечение, с другой стороны вибрации света. А свет – фундаментальное понятие квантовой физики. Поэтому даже разбивка ингушского термина сигли показывает, что у древних наших предков было представление о астрофизике или о квантовой астрофизике. Ну, так я рассказываю. Матинян Ильязов, журналист, Сахатр молодым, вы бусдин цир волоки, амн ад тижи ваш туаждук, духа. Так вы хтахн штина, вы дах чхан вы гдиса, шкаяна чхан дешажда. Лакалах тиржи, лохалах тиржи халчы, амди удиях доши, нагасан хайна, лоха барш цибези, делать адулчу вахи байту ханя, что доши. Зну хашта дутас. حاجة موها سك تحدو خدو شنوي لا اش دي شارج تصوخ فخيت اي بوس دين تر بوزما مه بوزمي مو تي بوس دين تصوخ فكر ده كده برضه بوس دين عدو صفت بوس دين عدو صفت делать сауар это понятно, да, ширку года ويبيمر عنده عالم فيه حدش делать самому بيمر إنك خزاي نه وامرجي إنك خزاي دوز نه وخجي كل خزاي ديفينس أزمة عمي إز دقول كل خزاي ديفينس إز أردن ده دوز بوز أردن إز ده لحظة بوز بوز كفيو تزامن شليلي وبجمعمي لي أرجعي وبجمعمي شو لأن رشتي Лей дагу баалу бузу, освободить раба, ярик исламский призыв, освободить раба, ярик освободить раба, освободить раба, освободить раба. Денет рабса баяхки, денет ширку адахки, денет модулу хозбулук диодици, хозади, цулка десада муслим. То есть мусульман против классового деления. Чтобы над вами не было никакого господина, кроме Аллаха. То есть так ты что Аллах хочешь. Или халишь урбац, лей халишь урбац, лей тому балит болча. Ну, разумеется, ислам сразу не мог сказать, вести запрет на рабов, потому что даже постепенно это нужно было делать, иначе бы они начали применять разные методы, чтобы не освобождать рабов. Но ислам, в принципе, не признает рабство, то есть он осуждает рабство и направлен на то, чтобы привести человека к свободе, независимым отношениям между людьми, и чтобы человек только подчинялся Аллаху. То есть его установление. Дел лейбас ксагилейвац. То есть Аллах один господин, и больше нет других Господь. А вы делаете, мать ничего уже делаете философию. Сухая арфат. Сухая соя что делаете, хам могут дать, садыризу, хам кардаться. توصل صندوق يتوصلوا يصندوق هم كردات وستруктуры царь шемет чуватес Аллах ближе к вам, чем ваша сонная артерия бусубну. А царь нас азия же структур чуватес метчи змог бусушхана заблуждаться, что ждет дуаса дерсовая ахет дуаса. Сега хам адеш ход дершивая молитва, Аллах творит вас и ваши действия бусубну. На самом деле человек не является творцом своих действий. Образ действия для него создает Творец, человек приобретает их. Система, что постоянно убьешь, и из виду упускать следуешь, сбор любятся.
Es domāju, Jānis, par buzumdani kertilātus и войны керtilātus. Позвольдейхан адат живи бузум хаваш гварда. Но дейлил бя бузду, дылил би еще даться. Войны имеется, дыл бя дылил би еще даться. Хана бузумдан адесаштя, хор адесаштя, шимолду китаб дамол ближно. Изучать можно для истории, для культуры, для познания, но следует и сейчас. Халжама умтыш дюгис тадылахан дюх ламзыш мышта лом цалахат бәлі моттигиш хыны йоқса шей ламзыш. Уже вайпай барвянчы да салмотсын молла метти дюн десе ләтсын қылча дюн десе ламыз хадиши ош қағеті бә. Дадага дыныш дыш, ювай дейханыш дадага лил диши ордасы. Бузулдун марка лил диши ордасына. Құран марка китап азба лил диши ордасы. Но тогда философия, серьез, она доказывает право на культуру. Культура доказывает право на историю. История доказывает право на место под солнцем. Когда же? Изучать для научного познания. Сага удинича кам бизнес бузумдун сухаля садали, издатсын базбатсынекка, издатсын кахетым, издатсын есманьякка, изнякардыс. Халк замаха некаштан сабурилдыс. Но и философия, что культуряция, историяция, лятта богояция, лят шейханы дёх, алана штоханы дёх, ерш таханы дёх. А мы жертвы еще не алчи, это не спрашивайте его, да? То есть переадресовали всю нашу историю. Таханы, да, идолжми. У лят, три идол лятта, да еще история доказана. Ну и здесь вот наш стоял идол, каменный, деревянный. Это наша земля его. То идол, флят, мотикир, флят дерев. Мы здесь отправляли культ. Так, история, кома аляма чуаежи, история цугули, лят тадокт, мотик дайокт. Цани дадязик, схадя ватр, мдиш, мадис, тотально надяха, шеймуду, лят тыш хамар, адияг ватр. А наука развивает, и философский мысль развивает, и я думаю, дизишь до того. Можно противоречие удастся, но следовать надо человеку китабу и суни. У меня вопрос следующий. Ширка не было, благодожия не было, но почему так много из уст в уста поговорки, пословицы, новых, скажем, доказательств материального существования, традиция, адабов, что пришло к нам, что это не было там части какой-то одной семьи, а целой общины. Нет тут противоречия из исторического контекста. Не отрывается ли твоя что на самом деле, да, вот эта теория, что вот А еще пример приведи хоть один, например. Ну, Мифология. Какая, например, конкретно. Дело, дело, духу, дейпу, дели, например. Много чего есть. Много вот Нацеленный, душой. свадебные эти обряды. Вот нету тут... Вот это просто как бы... Да. Бархобница, Китраяш. Оз Ацпрых книжка от Хайваля, мнение Семен Броневский, 1823 год. Почти еще вящу, халка, свою язерец. Царь Магометанж бьёхцу, царь христианж бьёхцу. А те из них, которые пребывают в древнем законе, поклоняются единому Богу Дайву. Ще древний закон, а будет жёг, бусук бацаш, керест бацаш. Все древние законы делал царь жёг. А 200 лет назад он это написал, все последующие исследования игнорировали этот факт. Мы можем сегодня подъехать к Каабе, если там нету, мы не видим ритуалов, не можем спросить у присутствующих, что они там делают. Мы можем подойти опустевшей Мекке и к этой Каабе и посмотреть и сказать, они поклонялись камню.
Это камень, которому они поклонялись. Черный камень, это их бог был. Это же абсурд. Точно так же ингушские символы выдали за идол. Когда мы утратили свою религию, когда у нас все разбилось, символы, которые были у наших предков, стали выдавать за идол. Это все равно, что сегодня ислам исчезнет, мусульмане исчезнут, письменность все исчезнет, люди придут и скажут, вот черный камень Кааби, это Бог их. И извращать их смыслы и значения. Смыслы и значения. Вот примерно так они стали это делать. Потом появились недальновидные, не очень умные люди, да? Они стали верить вот этим всем сказкам, что это Тушоли, это богиня, что это то. У ингушей вообще не было термина богини, по сегодняшнему языке. Вот тот же исследователь, о котором вы говорили, он пишет, что ингуши обращаются к Тушоли, а адихтон диалгар. Тушоли говорит, царь Тушоли, а адихтон диалгар. Ох диалгар, а адихтон диалгар. Хана цен юн диалгар. Мэри яханзе, Марсел хапьянзе, но она не была богиней. Что же она делает? Совершенно. Они не были богами и богинями. В ингушском языке нет термина боги, нет термина богини. Его нет. Это все придумано. И ингуши, они говорят, Хинана была богиней. Я говорю, не была она богиней. Они воду называли матерью. Хия хаса намиха. Фи намиха. Потому что вы участвуете за рождение в жизни. Фу отдалось кот миц нами, хидаться нам, фидаться нам. Если их нет, то он испортится. Выводка не будет. Потому что стихии участвуют в зарождении жизни. Они выполняют функцию дополнительных матерей. Как. Поэтому они говорили, Наня. Курдиал, говорят, есть такой, Курдиал, этот бог кузнечества там в ингушском. Не знаю, они очень много вещей попридумываны. И очень много вещей внесено. Искажать фольклор было предписано и в царские времена, и в советские времена. И было достаточное количество сволочей из числа чеченцев и ингушей, которые, чтобы получать их научные степени, там, их хлеба, занимались фальсификацией фольклора. Просто фальсификацией. Я записал такого-то, я царства. Они занялись искажением нашего разума. У них не было истины, у них не было единой идеи. Их религиозное верование – это синкретизм, смесь язычества, христианства, ислама. У них нет единой идеи, у них нет представления об истине. Ах, нахмурься. Мы им приносим сейчас культуру, свет, просвещение. Понятно. Вот в рамках этой идеологии все это и делалось. Никогда ни один ингушский бывший жрец никогда не назвал Тушоли богиню. Он вообще не употреблял этого слова. Это все привнесено. Эльмарс Хаутиев 100 с лишним лет принял ислам. Поехал в Мекку, встречался с эмиром Мекки. Вернулся, и у него спросили, Бусубдын афрет. Эльмарс Хаутиев ответил, Бусубдыны вейдяж яхарда. Он узнал в исламе учение предков. Вейдяж яхарда зианус бусуб. Это то, чему учили наши отцы. И он принял ислам. А более 100 лет ему было. И всю свою жизнь был жрецом. Цесет будет, Хамеса Гура, Баша Солдажда, Имдала, Маккова, Имиру, Приятеля, Имдала, Амхата, Царич, Бусултан Вайда, Дисардианус. Чындай заткс. Дяш Ханица, Дын Хоуш Ханус, Ханяш, Дын служитель Ханус. Там Мола, служитель. Цесет Хануса. Дейзация. Вайдяш Дисардианус Бусултан. То есть то же самое. Но не в шариате, не в каких-то деталях, да, а по сути. В принципе, по сути, да. Делать сами, я Аллах, я смоли, я издукзянцы, вы дождитесь от дейзаться. Опыже тамами облак, символ лишь идолжия, ясно? Черный камень в Каабе не идол, а символ. Это символ. У ингушей было изображение типа идола Тушоли. Но это не идол, это была такая форма, которая символизировала, она не имеет четко выраженных черт изображения. Это был их символ. Были камни какие-то там, символы и так далее. Но что это были античные скульпторы. Где? Вот, где у ингушей скульптура как антики?
Вот в античном мире полно Да. там Афродиты, там все там по Кто изображениям. угодно. А где у нас такие статуи? Их нету. Нет таких изображений. Это У нас и в языке нету этих терминов, Абсолютно. смыслов и значений. абсолютно. Нету. Абсолютно. Есть- Деля дольше цанинмар должен дать. Села дел должен. Это Бог, а потом царь должен даться на села делая. Тоже ли деля должен даться. У них не было этих тел, не прилагали они. А мелек ждувал, джин ждувал, цамар ждувал, делал и Аллах тоже, цинкардовали, ну хамар били. Существа они царь Аллах. Но они не были богами, у них не было этого статуса. Это привнесли и приписали. Это богиня, это эти боги. А в ингушском языке нет таких даже терминов. Богиня Ал, да, боги Ал, да. Дочь нормально. Кик дятвас. Можно чуть-чуть Сейчас, добавить? Несколько да, слов. давай. Эн часов фауэр тор халха ди бахбая баш ханда. Здесь в фольклоре два стацина. Женщина сагви тарм муали жена цангалы дош тармды. Тарм штестеж осага ар догдиох чхан мохш корзга я чхан багда вихки а отвес малайка шоттух китен. Малайка что жил шот мала идет это. Вот из малайк тарм из малайк шқабр диала вот исхам дол шхан они аж исхан диетри тагын фольклор цухудацс вейг багабуцм хадиан худацс مش تبقى داليا دوش دي ممكن كراح سوي تقنع دات فولكلور багабуцс Валай, язычки шхамбатца. Много божьих шхамбатца. Идол богов шхамбат. Символы стихи, шетих муждешанца, это муждешанца. Поклонение. Это какие-то ритуалы, поклонения моему совершать. Но царь поклоняться, дешхамбатца, тушел, а то он дих царя, тушел, дали мишо ашхамца. Просто они говорят, а дих туда. Например, вы там поймар дин халыч идион дете, да сламоца и оляш дете, халыч да ряслас. Дихту андервей. Анта дихту андер, ам дихту дете, ваш дихиш дете. Лубде поймар идион дете, да сламоца я расула дихту не ахадна, я ахадна. Отсюда сцена ам дихиш сюда. Это вот идион дете, та шей лака, шей цена ахец, да ам шо дих я, уж хамаш хамца. Но я царь, ширял вас так где Аллах хамбац. Есмали хожхан. Есмали шедир может бизнес болчам. Ездил дизель хожхан. Шимола хамлакхан. Но эш хамар должна хам. Ирглаш машхул. Аллаххан ирглаш машхул. Ца семья не без урода, вали. Сам должен халт 100% барик идеально халт. Я бы нахуй туба нахуй, юмача бы нахуй, киба нахуй, харс бы нахуй, хамаш. Но в общем, Аллах хамдились, лаки эзенуж. Халдер займа Аллах хамдил унаш. Она союз юрт мест. Я еще уже юрт мест, союз сапонов, и сейчас ваш. Лаги Рима жуалешкани. А вяхи сенгр дионис, улхад яхки дионис, на гададики. Просто дикаш хандас. Хадиб дариваш, хадиб дарив. Чин хамюд алиуш яли. Чин хамюд алиуш яли. Око юлун даяш хадал тумиш хандас. Но юрт мяс юрташ хандас. Эшт хампуш дис, плохо. А тагар хакима фиох, ерик юрт делит тёхсу писаду. Например, сын философия вешти. А сын философия кыхтейп кани. Она юрт мяс халиш юряс яхаться. Амаш, вкусно. У меня вот такой вопрос по поводу, не к адресу, но вот по поводу письменности ингушской. Если как бы претендуют на такую цивилизацию, но большую, если знаем из других цивилизаций, у них у всех были свои письменности. Что с нашей письменностью? Была ли она и что произошло с ней? Именно оригинальная ингушская письменность. В свое время Федор Гарипекин, или Фома Гарипекин, по-разному пишет свое имя, в 1918 году написал статью. И кажется, он ее даже публиковал, то ли в Терских ведомостях. В ней он доказывает, что у ингушей была письменность,
Он нашел эти знаки письменности в Салгинском ущелье, на кувшинах. До него нашел, был такой Вертепов, он нашел такие знаки, он нашел, и он эти знаки соединил и сравнил их со знаками письменности на скалах Индии. В Индии на скалах есть надписи. И он показал, что, по-моему, если я не ошибаюсь, 18 знаков, найденных им в горах Ингушетии, точно совпадает с 18 знаками той письменности. Там намного больше знаков, но 18 знаков точно совпадает. Ну, например, если написать там имя Беслан, там не будет буквы Ф. А вот если где-то алфавит будет, то значит там Б, С, Л найдутся. И вот так он сопоставил, а эти буквы один зеркально совпадают с буквами, которые имеются в этой письменности. На этом основании он тогда заявил, что ингушская письменность древняя пришла оттуда. Откуда-то из областей ближе к Китаю, вот к тем областям. Оттуда же она пошла в Индию, предполагал. И затем они эту письменность сами оставили, а от нее армяне и грузины развили свои письменности. Это его концепция, Гарипев, не мои концепции, это его концепция. На храме Трабаиды были знаки письменности, которые считают, что грузинские надписи. А на самом деле ничего общего с грузинской письменностью эти знаки не имеют. Они отдаленное сходство имеют некоторые знаки, а так они не совпадают. У ингушей была письменность, но эта письменность была сакральная. Например, если мы возьмем древнешумерскую письменность, она не имела такого масштабного распространения, как сегодня письменность. В большей степени ей пользовалась знать и пользовались жрецы. То же самое было в Древнем Египте. Весь Египет повально не владел иероглифической письменностью. И вот то, чем владели наши жрецы, письменность, она исчезла. Ее разграбили, ее разворовали, ее растащили, ее уничтожили. Да. Вот Муса напоминает, что в Каланчевском ущелье была так называемая Алпилон, гора, на которой были изображены знаки письменности. И ее сталинская артиллерия буквально расстреляла и превратила в щебенку, чтобы уничтожить знаки письменности. Более того, все памятники, которые носили знаки у нас, их собирали, перемалывали щебенкой и уничтожали после нашего населения. То есть тотально ликвидировали все знаки письменности. Те книги, которые нашли в храмах Таба-Ерды, там, Магал-Ерды, Галь-Ерды, эти все так Жень называли. Жень, да. Их просто унесли. Я при этом установил, что индийских источников, древнейшим понятием книги было Жень. Мы сегодня перенесли это в систему ислама и говорим, что Жень это комментарий к исламу. Жень. Да, мы книги буквально. А древнейшие понятия в индийской культуре только Джей. Джей, так произносилось древнейшее понятие книги. Письменность была, книги были, но они не имели такого распространения. Это вот как если сегодня сказать, богословы знали бы там арабскую письменность, а народ бы ее не знал. Она так была. То же самое в России. Первоначально не все были грамотные. Русской письменностью владела только какая-то прослойка. И именно после революции начался процесс всеобщего образования, всеобщей грамотности. В древние времена народы не бывали поголовно грамотны, а только какая-то часть. Да, элита обладала таким правом. Вот так у нас пропала письменность, она без сомнений была у нас. Но надо еще и не забывать, что мы с Бесланом эти вопросы часто обсуждали, что после нашей высылки культура и народ, который тысячелетиями населял. А если взять известных специалистов, которые утверждают, что как минимум 6-7 тысяч лет мы здесь проживаем, это то, что они знают, доказательно. Вот представляете, на протяжении хотя бы даже 6-7 тысяч лет все, что было наработано нашими предками, собрано в культурном, материальном смысле. Вагонами артефакты вывозились отсюда после нашей высылки. Да. Вагонами ценности, артефакты, утварь и так далее, и так далее. Это хотя бы с точки зрения тех, кто утверждает, что мы последние 7 тысяч здесь постоянно живем, а мы говорим о сотнях тысяч лет.
Вот представляете, за 7000 лет то, что наши предки с вами насобирали в одном месте, никуда не переезжали, не мигрировали. Вот все, что было в этих башнях, склепах, храмах, в этих хранилищах, тайных, явных и так далее, вагонами вывозились артефакты. А то, что сжигали, уничтожили, это одно. А то, что они считали ценным, они вывозили. И потом эти храмовые, эти башенные наши комплексы, это только зубчики, оставшиеся от них. Да. Вот есть снимки с космоса этих башенных комплексов, где сейчас остатки этих башни остались, они насчитывали по 50-60 строений разного типа башен. Это были комплексы, мини-города. И представляете, вот Беслан однажды сказал очень красивую фразу, что средневековые, ранние средневековые, доантичные небоскребы стояли, ну вот как грибы в горах Ингушетии, и каждый из этих комплексов насчитывал по 50-60 строений, башенных, храмов, жилых и так далее, и так далее. И это сейчас подтверждается со снимков, когда сверху снимают, смотрят вот эти остатки проекции фундаментов. Оказывается, мы имеем сегодня какой-то 0,000 какую-то загогулину от того наследия, которое еще существовало реально в 40-х годах, в момент, когда нас высылали. Это все тотально уничтожалось вместе с нами. Сколько наших служителей, наших ценностей уничтожено было, ценных, оуляж и так далее, не только религиозных, а сколько манна, эмхой, эбрикиш, эпсериш и так далее, не считая всех этих ценностей материального свойства. То есть нас подвели к тотальному уничтожению только по одной причине, что наша с вами культура лежит в основе зарождения цивилизации на Земле. Не из-за куска земли, которым мы обладаем, а вот из-за этой ценности. Вот это и по сегодняшний день, уверяю я вас, как ученый, который объездил полмира, и Америку, и Европу, очень крупные центры научные, исследовательские, где изучают сегодня нашу культуру. Вышел ингушско-английский словарь, профессор Джоханна Николс, работала 20 с лишним лет. В Англии в 2005 году вышло 10 тысяч слов, терминов, переведенных на английский язык. 500 фунтов стерлингов стоит одна книга. У нас в республике всего 4 было. Понимаете? 20 с лишним лет ведущий университет штатов в Беркли, кафедра восточноевропейских славянских языков под руководством профессора Джоханна Николс занимались изучением кавказско-иберийских, они начали с грузинских, разные языки посмотрели, пришли к чеченскому, а потом перешли на ингушский. На ингушском остановились, как на языке, который в большей степени сохранил ценности древности и прошлого. Мир загнал себя в интеллектуальный тупик. Мы потеряли ценности древности. И вот эта косность, вот это отсутствие этой пищи привело людей в эти узкие рамки. Наука меньше знает того, чем обладает мир в неизвестном. Поэтому те центры, которые сегодня предлагают эту защиту, они занимаются поиском неизвестного. Понимаете? Пытаются вытащить на поверхность еще остатки того сакрального, ценного, древнего, с чем не смогли справиться и правители, и империи, и религии, и так далее, и так далее. Посмотрите, чем занималась инквизиция. Да? Сколько библиотек пожгли, сколько храмов уничтожили с появлением, зарождением христианства, допустим, да, когда что сделали первые христиане? Они уничтожили Александрийскую библиотеку. И в последующие времена чем занимались нацисты или большевики? Уничтожали все. Вот правильно Аслан сказал, сколько после нашей высылки горело здесь костров со свитками и с древними сакральными рукописями. Мы сегодня не знаем.
очень много вещей, которые нам нужно сесть и вернуть. Вот мы сделали словарь модернизированный ингушско-русский, 83 тысячи теперь. А вы знаете, чего нам этого стоило? И скандалов, и проблем, и угроз, и чего только не было, помимо тех денег и усилий, которые мы вложили в это. 83 тысячи для нашей лексики, для нашего языка. Что это такое? Когда наш язык обладает тысячами, сотнями тысяч слов. Обладал, да. Мы их утратим, мы даже эти 83 тысячи сегодня не используем. Может быть 5-10 в лучшем случае. Поэтому все идет к деградации, к утрате этих значений и смыслов. Сейчас, когда мы еще можем что-то вернуть, и нам это открывается, мы невероятными усилиями должны это вернуть. Потому что это еще 1, 2, 3 поколения, которые еще сегодня стоят на этой полустарой почве, полустарой. А это люди уходящего начала. Их не будет и все. Нам, грядущим поколениям, изучать нечего будет. Нас в эту яму и толкают, что у вас нету прошлого, у вас нету истории, у вас нету культуры, у вас нет. Как же нет, если мы сегодня по 20-30 своих предков можем назвать? Как же нет? Назовите любой страны, где могли бы назвать, я знаю, у меня записано, вернее, около 20 своих предков. Муса, я прошу прощения, я пользуюсь паузой небольшой, верну аудиторию в тот курс, который задал Ислам. Итак, вопрос был, нет, сейчас я прошу прощения, Ислам, да, Амирчик позже. Раздаю Ислам Усов, строитель. Сои Азия, чудо, что я говорю. Из Азии сделал дал сугулдани хадыш халары. Зман мышт хадолцина. Чудо шхалара постадис и зман хадолжен мотивиция. Вот смотри, здесь есть определенный нюанс. Саяр хам делал, часовалче, восприятие. Акцесуя хама хошханат держи 20. То есть он не обладает действием. Со тайса, со само, а со тайса улучшу малосу доллар. Что вам учил? Кто сохраняет сознанием, кто творит действие, жизнь мою, кто творит. А помимо себя есть действующее, творящее начало хошханат. Азду ад олашханы, шивы ад олашхандаться. Дал до совия махам тасхалшмет вейдей. Аз ансар дош вот ташхана шин хатташхандаться. Ваш обладает действие, она совершить не может. Образ действия творит Аллах, творящая сущность. И они ее присутствие уловили в себе, в космосе, везде, во всем. А это твое царство. И когда вот своя сущность тайса, ее вообще нет. И эта творящая сущность говорит, азду, я делаю. А когда что воспринимает эту сущность, она говорит, делает. Я твори, здесь вечно творящая сущность. Шихам кардуаци, хапуш. И вот это наличие этого сознания им позволяло никогда в жизни делать хадяхам, совы делать, хедшхабац. Совы сделали, что хадьешхабац. Дал, сулил, и дадут, например, сознание хрисали. Они защищали себя от этих иллюзий. Это очень древнее состояние разума человека. Что-то сокутшено, ему понадобились откровения, пророки, разъяснения, толкования, кахмаш мустус, человек кажется, что кроме него самого никакого автора его действий нет. То есть он абсолютно думает, что он творит всего сущего. А пора его мужар вену даш, мужар хамин его так творец. Мужар хамин мучвуд ждать. Хамин это ашвуд ждать, конечно. А социально хай каж ашвуд баш. А социально хай талук баш. То есть человека нет над этим власти. Беслан, я прошу прощения. Вот не идет речь о субъекте действия, да? Да, совершенно. Об этом, да, сейчас? Совершенно. То есть он субъект непосредственных действий, вот он субъект сейчас, это со. Со, да.
А аз, когда он опосредованный субъект этих действий, то есть он волю чью-то Аллаха, получается, Да. через него совершается. Знаете, вот Да, это смысл. совершенно. Ас представляет в нашей системе то, что в арабской системе называется Аллах. Они говорят, арабы говорят Аллах и душа, наши предки говорили Аз и Сор, подразумевая, что то, что называли здесь Аллахом, то есть некую непознаваемую для них сущность, они назвали она присутствует в их психической жизни, и она творит образ действий. Они сами не могут создавать. Как сознательная сущность, они себя осознали как пассивную данность, структура Со. И что существует другая данность, которая творит их действия, которые они приобретают. Понятно, да, мысль ясна? Да, просто у меня это... Ислам того времени, то есть, короче говоря. Да. Вот, У меня, прежде чем Амир задаст вопрос, не садись. Бессану по желанию, когда при ответе все-таки более детализированные логические конструкции вкрапливают ответ, потому что на самом деле философские вещи не всегда не Сугубо, Амир, Турфаэра, Хинанне, Да. понятие растлаковать и Туарек, Хамдуэн, Африки Бахши. Царь тоже царство, понятие ее Хинанне, кыч мягко кычах, волда связи в философии. Да, Ханане, в Палестине, Зуара, тоже. Вайдяш, примерно рассуждает мечта. Анфо адлат коту нам ниц, фидац, хидац, огуляц, фодец. Толдус. Если не хватает воздуха, он продукт. Если не хватает влажности, не хватает, он не разовьется, зародыш не разовьется. Да. Фуадар цанания хацар, аерхи, фи, мухи, ахуй, еще молодую необходимость, стихийные условия, но оно и собой женится. Да. А, например, крокодилу фуадери, дегадек, песок, ашел. Песок шолая намец. Фуадер, крокодил санани, а ажлай, песок шолая намец, да, как вторая мать. Да, и стихи женятся, дополнительно материальный Мухаммад, но оно до царя. Они помогают этой жизни, выполняют функцию в зарождении этой жизни. Хинана даже матерь воды ягодаться. Богиня воды хатханяться. Вода мать ягодаться. Вахи ягодаться, нанюха, нанюха. Нан хани идется. Не откеришь хамагылти, хоть хамагылти, нани ягодаться. Среда зарождения, среда, участвующая в зарождении жизни. Вот такая философия. Богиня же вообще хранятся гиры. Даже матерь воды яц, вода сама мать является, функцию матери. Это что касается берберов и таурегов, я специально этим вопросом не занимался, но они у меня в будущем на заметке есть, мне не хватает литературы. Я однажды, когда этнографический журнал читал, я читал теорекские посиделки. Они уходят, садятся на бревне, и это у них называется посиделки ахал. И я удивился, думаю, что это такое. Потом я узнал, оказывается, тавареги, берберы, они по происхождению не арабы. Это была белая раса, она очень была близка к кавказскому типу. Они впоследствии смешались с арабами, изменились. Большинство из них перешло на арабский язык. Беслан, знаешь, как себя берберы называют? Амадзел, свободный человек. Да, он может быть, я не знаю, там. Они же сейчас язык. Они себя позиционируют с людьми свободы. Да, абсолютно свободны. Конечно, это да. Но у них древний язык не сохранится. Изменился, они на арабский язык перешли. Нет, есть берберы, которые говорят на древнем своем языке, Вот. столица Тезеузу. Не знаю, я пока по тем сведениям, которые у меня имеются, я как-то читал, что язык туарегов, берберов исчез. Нет, это не столь важно, важна эта мысль, вот, чтобы автор вопроса как бы услышал. Да, совершенно верно. Без сомнения, там можно обнаружить много параллелей. Потому что происхождение этих берберов, туарегов, не может быть сведено к арабским корням. Они, скорее всего, или какие-то иммигранты с Кавказа, или от того центра, от которого пришли мы, они. То есть какая-то древняя корневая связь с нами у них была. Дополнение сильно кавказская группа, я считаю себе вот это, где
Про это сказать? Да. Хорошо. Чуть-чуть. Существует такая лингвистика, которая называется глотохронология. Это, ну, я, в принципе, к ней серьезно не отношусь, к этой системе. Но она примерно берет так, да, вот возьмем там 10 слов. Вода, трава, там, земля. И начинаем сравнивать. Вот у каких языков эти слова сходятся, там, допустим, да, знаешь, они когда-то имели общий корень, и оттуда разошлись и изменились. Вот согласно этой глотохронологической теории, существовало два зарождения языков в мире. Одно они назвали индоевропейским древним языком или ностратическим древним языком, от итальянского слова «ностро» наш. А другое назвали сино-кавказским, китаё-кавказским. Его еще называют китаё-кавказско-тибетско-индейское древнее язык. Потому что некоторые племена, живущие в Америке, индейцы, они тоже, их языки относятся к этому древу. Вот они свели к этим двум древам начала языков. Система интересна, у меня даже была журнальная схема этих древ, где показано. Вот ингушский язык и чеченский находятся на сино-кавказском, на китаё-кавказском древе языке. Син означает Китай по-латински. Сами китайцы говорят чин, то есть их чин в латинском стало син, оттуда говорят синология, вот китаеведение. У меня было это древо, я смотрю, ну, мне вот этот глотохронологический сам метод, он не очень нравится. И, например, мне не нравится, когда говорят о общности языков, исходя из лексики. Я с этим не согласен. Сегодня есть книжка, и стол, пишет, турк. Но это слова, которые мы заимствуем. Есть фотоаппарат, компьютер, телевизор, лампа. И на основании этой лексики утверждать, что у нас с русским языком одна языковая корневая основа, не получается. И поэтому на основании лексики, я считаю, нельзя делать выводы. А нужно еще изучать грамматический строй. Если грамматический строй языков совпадает, если фонетические закономерности особенно совпадают, тогда можно плюс лексические параллели к этому привлечь. Но основываясь только на лексических схождениях, вот, например, у нас с аварским языком очень много лексических параллелей. Аварский язык, да, у них очень много с войнахами общих слов. Но у них грамматический строй языка другой. Совершенно другой. У нас много общих слов с грузинским языком. Да, общий. Но грамматический строй грузинского языка абсолютно другой. Это язык индоевропейской семьи. Не-не-не, это был просто... Кто еще? У кого еще вопросы? Можно дополнение? Амир, да, дополнительно. Ну, насчет общности, вот, российская общность СМИ, по-любому, мы живем в России, у нас общая культура там, российская. А сино-кавказская, вот есть даже фотографии, индейские башни есть, индейские башни, и в Сычуане, в Китае есть, и в Сиким где-то вот какая-то связь есть. Может, была какая-то связь с этими народами просто получилась? Может, из-за этого, на основе этого? Или с территорией? Да, с территорией, кстати. Я считаю, да, это мое мнение, не всегда оно может совпадать с мнением других, но это мое личное мнение. Я считаю, что башенная архитектура и архитектура пирамид изначально принадлежали одной цивилизации. И они в купе были распространены по всей планете. То есть везде, где были пирамиды, были башни рядом. Это башни и пирамиды, это архитектура древней допотопной цивилизации. Она их распространяла по всему миру. И башни были в Китае, башни были в Америке, башни были в Индии, башни были в Шумере, в Египте, на Кавказе и так далее. И я на основании своих исследований пришел к выводу, что посвященные пятой ступени мистерии строили пирамиды, а посвященные седьмой ступени строили башни. То есть представители башенной архитектуры в системе тех древних знаний стояли на 2 ступени выше, чем представители архитектуры пирамид. То есть наши предки были выше фараонов, были выше других по системе знаний. У них 6-я, 7-я ступень. По системе совершенства. Совершенно, да. Духовно. А пирамида это 5-ступенчатость, это символизм 5 ступеней. Башня
символ 7 ступеней развития человеческого духа, познания и так далее. Поэтому у нас пирамид здесь не было, потому что здесь обитали посвященные в эти 7 ступеней, самый высокий уровень, я так считаю. А вообще это из допотопа прошли. Более того, очень много пирамид, говорят, осталось под землей. То есть древние строили их под землей. Копали огромнейшие котлованы или брали там какие-то ложбины и строили под землей и засыпали их сверху. Затем по определенным каналам проникали в эти пирамиды и там совершали разные ритуалы. И на земле, говорят, очень много находится таких же гигантских пирамид, как пирамида Хуфу или Хеопса, Египет. Таких же гигантских пирамид, говорят, полно на земле. Под землей. То есть очень во многих местах мира, говорят, есть. Но в науке есть политика. В науке есть идеология. Признать сегодня, что башенная архитектура была в Индии, в Америке, в Китае, в Шумере, на Кавказе, это значит признать, что мы часть планетарной башенной архитектуры, планетарной башенной цивилизации. Они этого не хотят, да? То есть не масштабы планеты не хотят, чтобы мы туда встроились, не чтобы огромный диапазон во времени, там, например, много тысяч лет. Идется определенная политика умаления всего, уменьшения значимости. То есть борьба с историей. Здесь есть один раздел, посвященный этой борьбе. Так, сейчас доски, потом это следующий. Да, Ибрагим. Ибрагим Доскиев, я чуть опоздал, наверное, может, об этом уже говорилось. Ну вот, после публикации в Facebook за границей поступил вопрос. Публикация, в смысле, вот нашего... Да, нашей встречи, да. Хотят узнать, вот вы, говорит, сказали, что ингуши являются потомками атлантов. Вы настаиваете на этой версии? Да. Вкратце, если можно. Чуть тише, да, чуть тише. Пророк ислама Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалам, в одном из своих хадисов говорит, рост Адама был 60 локтей. Ну, приблизительно 30 метров. Да? Некоторые говорят 45, не знаю, потому что в те времена, когда жил наш пророк, да, какой локоть они имели в виду, я не знаю, но, короче говоря, Адам был гигант. И с того самого времени люди неустанно уменьшаются в росте, он сказал. Пророк в своем хадисе сказал. Наша мифология говорит, что были нарты. Это были гиганты и великаны. 30-метровый гигант, это ислам говорит, что это так. И Коран говорит, что были люди как пальмы большие. А это же откровение, это же правда. И мы не можем говорить, вот это религия, а вот это наука. Нет, это истинная наука. У гигантского Адама были гигантские сыновья, гигантские внуки, гигантские правнуки. И наша мифология говорит, что были нарты эти гиганты, и что они постепенно выродились в обыкновенных людей. И именно ингуши являются потомками этих нартов, выродившихся в обыкновенных людей. Цивилизация атлантов во многих эзотерических источниках именно описывается как цивилизация гигантов. Именно как цивилизация гигантов. То есть они имели изначально гигантский рост и постепенно уменьшались в своем росте. Достигли роста великана. И закончилась их эволюция примерно, когда они уменьшились до 3-метрового роста. Теперь давайте обратимся к ингушской системе. То есть атланты уменьшались в росте, и хадис говорит, что от Адама уменьшались в росте. То есть каждое поколение было меньше предыдущего. Ингуши говорят вакна. Это старики и предки, большие люди. И ингуши говорят кигина, измельченные, маленькие люди. Это парни и потомки. То есть в Бахканах это предки, они больше, в Кигинах это потомки, они меньше. И значит, каждое последующее поколение было меньше предыдущего. И наш язык отражает эту фактуру вот такого движения уменьшения. И мифология подтверждает, и ислам подтверждает, и языковые данные подтверждают. Мы и есть потомки этой расы атлантов, которые греческие мифологии назвали атлантов, у нас назвали нартами, а в религии, вероятно, их называют народом пророка Ноя. То есть это
это разные, так сказать, скажем, обозначения, разные интерпретации. А восточную традицию там вообще не носят, там другие названия. Я без сомнений убежден, что эта допотопная раса гигантов создала уникальнейшую цивилизацию. Она у нас известна как Нарта, как я сказал, у греков как Атланты. И я их объединенно называю атланто-нарской цивилизацией, атланто-нарским началом. И мы являемся их потомками, потому что наша мифология однозначно говорит, что мы произошли от этих выродившихся гигантов, выродившихся великанов. И вся наша архитектура, башенная, она тоже восходит к этой допотопной цивилизации, от которой пирамидальная и башенная архитектуры были унаследованы миром. Есть такой, или был такой американский ученый Данелли, который в свое время доказал, что цивилизация майя и египтян произошли из общего источника. И он предположил, что это существовал Атлантида, существовал в Атлантическом океане, был материк, на этом материке была цивилизация, и отголосками этой цивилизации явились и Египет, и цивилизация доколумбовой Америки. Эта раса была, она вырождалась, и наши предки являлись их выродившимися потомками. То есть мы сами есть они, выродившиеся в обыкновенных людей. Все это сведенное вместе доказывает, что мы являемся потомками этой допотопной расы. Более того, я утверждаю, что язык с двумя «я» старше языков с одним «я» на сотни миллионов лет. То есть самые древние языки имели два «я» – «я» духа и «я» души. Впоследствии возникли молодые языки, знающие только одно «я». Грамматический строй нашего языка отвечал состоянию разума, которое было в допотопные времена и в период древней цивилизации. Поэтому у нас есть все основания претендовать на то, что мы являемся потомками цивилизации Атлантиды. Более того, мы можем претендовать на то, что именно философия ингушского языка была основой их цивилизации. Я думаю, аплодисменты. И причем я вам скажу, что на поставленные вами вопросы есть более развернутые работы. Потому что емко сказать о метафизических, философских таинствах и смыслах масштаба такой культуры, конечно, сложно. Поэтому в этой книге есть часть, и есть несколько трудов, которые еще не опубликованы, но они будут, да, Леонель, опубликованы. Поэтому надо читать. Да, Тимур, вопрос. Ну, у меня такой немножко неожиданный вопрос, пусть он вас не пугает. Еще фашистская идеология, она основывалась на арийской расе, да? И превосходстве арийской расы, вообще культе арийской расы. И насколько я вот знаю эту тему, Гитлер в свое время, труд был написан, Шамбала, да, назывался, насколько я знаю? Искал эту Шамбалу на Кавказе, и как следующее звено это было Тибет. А вот насколько вот это движение происхождения европейской цивилизации, европейских народов современных, оно имеет вот под собой основу, то есть миграции народов именно европейской белой расы из Тибета на Кавказ, из Кавказа уже в Европу. Согласно эзотерическим разным учениям, Северный полюс, то есть Арктика, периодически замерзает и периодически оттает. И в тех условиях рост человека был гигантский. То есть воздействие северного сияния, магнетизма Северного полюса позволяло поддерживать гигантский организм. Переселение с тех территорий в новые условия привело к вырождению. И когда этот материк замерзал, они оттуда переселялись. Когда он оттаивал, они возвращались. И в последнее время он замерз слишком надолго, и они успели выродиться. То есть они не смогли вернуться в энергетику этого полюса, которая была необходима им для поддержания этой гигантской природы. В других условиях она не смогла существовать. Поэтому они стали вырождаться. А когда он начал замерзать, они говорят, что часть переселилась в пустыню Гоби. Она называлась еще пустыня Шамон. Тогда она была цветущей землей. И впоследствии, когда она стала превращаться в пустыню, они пошли оттуда дальше. Вот это была прародина белой расы. То есть они назвали ее
нордическое, от слова норд – север. А германский норд – это север. Вот они считали, что она произошла оттуда и распространилась по всему миру. Любопытно, что индийская письменность древняя, называемая брахми, из которой нашел аналогии индусской письменности Фома Гарипекин, по преданию была принесена белыми браминами, выходцами из пустыни Гоби. То есть, когда эта пустыня Гоби была цветущей землей, оттуда имели происхождение эти белые брамины и принесли эту письменность. И эта же письменность имеет параллели с письменностью, например, найденной в Салгинском ущелье и принесенной, по всей видимости, Мавал-Ердас, письменность. Значит, и он, и эти брамины оттуда пошли. И там, где сейчас пустыня Гоби находится, когда-то существовала цветущая цивилизация. Потом климат изменился, все высохло, то есть там все погибло. А до этого она была еще на Северном полюсе, они продвинулись, поселились туда. Вот сегодня это к Монголии, к Средней Азии, Китаю промыкает эта пустыня Гоби. Они и там искали следы этой Шамбу, они и в Сикиме искали, много где искали. Немцы. Немцы. И на Кавказе тоже. Потому что они, я же сказал, что письменность брахми на скалах Индии и письменность, принесенная Мавал-Ердом, по предположению происходит из пустыни Гоби. То есть из той эпохи, когда там была цветущая цивилизация. А в пустыне Гоби была цивилизация, когда на Ближнем Востоке не было никаких цивилизаций. То есть ни шумерской, ни какие-то, намного древнее. Поэтому вот наш источник может быть тоже с этого Северного полюса, и наши нарты есть те самые великаны, которые то возвращались, то уходили оттуда, когда она замерзала и оттаяла. Более того, я установил, что 3 названия горы Баш-Луанкорт, Баш-Луанкорт и Беш-Луанкорт были обращены к Северному полюсу. Дело в том, что Земля в Арктике называлась Корт, головой планеты. Ну, у нее такой символизм был. Они эту часть планет назвали головой планеты. Это материк, эта Земля называлась головой планеты, Корт. И она была когда-то Беш, то есть сад, там все было изобильно. Потом она замерзла. И они хотели, чтобы она опять проявила к ним симпатии. И с горы Баш-Луанкорт, обращаясь к ней, они примерно говорили так. Баш-Луанкорт. То есть прояви симпатии к нам, снежная гора. Баш-Луанкорт, растай, снежная голова. Беш-Луанкорт, то есть Юх-Беш-Халуакар, подразумевая. То есть они обращали эти ритуалы с горы Баш-Луанкорта к Азбеку, по всей видимости, к этой земле, Арктики, которая называлась головой планеты. Так там нету земли, это же океан. Это же Северный Ледовитый океан, там же нет земли. Это сейчас. Это сейчас нет. А сколько раз? Красиво звучит. А сколько раз менялось? Музыка просто. Сейчас ничего нет, сейчас лед там. Правильно? Там ледовый поверхность. Геофизический процесс. Антарктида имеется в виду, где потеря. Именно Арктика имеется в виду. Что она замерзла, что она замерзала. Сколько раз климаты менялись, сколько географии менялось. Это очень большие геофизические процессы. Александр, учитывая то, что время подходит к концу, я так понимаю, счастливчик последнего вопроса, это вот Орти у нас. Орти, мы тебя слушаем. Аздоев Орти, Аздоев, да, вот художник Ваус. Так, один из предыдущих гостей был у нас Гандаров Магомед. Он занимался изучением краевед, топонимика Ингушетии, собирал названия гор, рек там и так далее. Вот какие у вас есть наблюдения по вот таким вот... Кстати, вы знакомы друг с другом? Да, с Гандаровым вы знакомы, нет? Я думаю, вы обогатили друг друга. Да. Знакомы, да. Все. Я как-то с ним виделся, я вам говорю, что хочет выпустить топонимический словарь, что он этим занимается. И он спрашивал меня о родовой нашей топонимии и так далее. Я очень сильно приветствовал эту работу. Это очень нужна эта работа. Там чеченский исследователь Сулейманов в свое время провел эту большую работу и выпустил, по-моему, 3- или 4-томник
топонимии Чечни. То есть собрал название каждого ручейка, каждого рощи. И у нас это очень, очень большой пробел у нас. Без сомнения, эти названия являются сокровищем, это является кладезем. К этим названиям можно относиться сразу с точки зрения. То есть, как их читать? Некоторые думают, что их можно читать только с точки зрения геологической и рельефной данности. Я считаю, что наши предки душу распределили по звездному небу. То есть они звездное небо взяли как символ души. А затем перенесли вот эту звездно-психическую карту на землю, на топонимию. И каждая гора, каждый хребет, каждая река, у них была символом одновременно и звездных явлений. То есть звездно-психических явлений. И изучение этой топонимии в будущем может позволить раскрыть дополнительные аспекты нашей философии. Ее очень сильно не хватает, мне ее очень сильно не хватает. Вот у меня очень мало в запасе этой топонимии. Это большой недостаток. И я бы хотел в будущем, если он эту работу до конца доведет, получить такую работу и с точки зрения философии топонимии изучать. Вот. Это очень перспективная и очень нужная работа. Как даст? Все, да? Александр? Пусть скажет. Можно вот... Нет, я никому не позволю. Сейчас, момент, я обязательно дам слово. Обязательно дам слово. Всем дам слово. Беслан, вот у меня один момент вот, ко всему, что ты говорил. Я потом еще в конце как бы свою признательность выражу от лица всей аудитории. Вот такие вот фразы, как «это так», «это есть так», «это точно так», «это абсолютно так». Не было ни одной цивилизации, кроме этой цивилизации, ну, ингушской, когда я рассказывал. Или же, например, когда я говорю «аз», это есть понятие Аллаха и так далее. Вот технарь, с технаря, поскольку технические науки они основаны на эмпирическом опыте, как бы вот такие вот утверждения в абсолютном выражении, они как бы, они ложатся на слух. А вот с уст философа, вот твои комментарии по этому поводу, они основаны все-таки на точной уверенности в этих вещах, или же все-таки это клише для философа, это нормальное клише? Понимаешь, да? То есть я тоже небольшое отношение имею к науке, тоже коллеги просто экономических наук. Вот всегда у нас в методологии есть такие правила. Я думаю, я полагаю, если я считаю. Утверждаю, я должен сослаться на какой-то... Да, или если я говорю «да», то я ссылаюсь на эмпирический какой-то довод, аргумент. Вот твои несколько слов по этому поводу. Я знаешь, зачем я задаю этот вопрос, Беслан? На самом деле я его задаю с трудом, потому что то восхищение и то впечатление, которое я ощутил, оно переполняет вот тот вопрос, который я сейчас хотел задать, но я его задаю, потому что тебя, Муса, готовит большой научный путь. Да. В научном пути такие слова, они непростительны. И я хотел бы услышать твои комментарии. Скромность украшает человека. Это правильно. В науке принята осторожность. Осторожность. Не говори категорично, не говори, как будто ты истина последней инстанции. Всегда оставляй место. Вот может быть, вот возможно, вот вероятно, вот у нас такое мнение. Эти все подходы нам известны. Здесь может быть утверждение только в категоричной форме. Это так и иначе быть не может. Потому что если это может быть иначе, давайте другой язык философии. Вот вопрос. Я здесь написал. Мы не расисты, мы не надменны. Мы служим истине, мы ищем истину. Мы говорим, приведите нам другой аргумент. Вот у нас была цивилизация, вот мы такие. Если приведете, мы с этим трудом пойдем на Голгофу. Хорошо. Откажавшись от себя. У нас было, они говорят, мы такие сики. Хорошо, я говорю, очень хорошо.
Вы поумнели, правильно, вас научили, обучили, когда-то вы подхватили знания. Сегодня у русских спроси, они могли бы сказать, да мы всегда в космос летали. А забыли вы, как вам бороды Петр I рубил и заставлял учиться? Ну, примерно, я имею, да? То есть, или там Англия может сказать, мы сегодня цвет цивилизации. А забыли они, как еще в позднем Средневековье, они там в подъезде мочились. Все происходит в развитии, да, происходит в развитии. И народы, которые развились, там, им можно сказать, что они всегда такие были, что это всегда, цивилизация была их данностью. Поэтому я всегда говорю так, да, вы построили пирамиду, зиккурат, хорошо, откуда вы взяли? Откуда вы это взяли? Мы это взяли из своей мудрости. Откуда вы взяли мудрость? Где источник вашей философии? У нас вот язык. Живой, древний, как сам разум язык. Мы отсюда взялись. Отсюда все это шло. А вы откуда взяли? Нас вот он научил философии. А он откуда ее взял? Он ездил в Египет, он ездил в Индию, он ездил в Вавилон, кот учился, с кем-то обменивался. Понятно. Араб тоже может там философию дать, и кто-то скажет, я взял у араба. А араб откуда взял? Арабу преподал пророк, я Соломос, да, то есть учение. То есть все имеет свой божественный источник. И когда она оттуда распространилась, и звенья, цепочки связи потеряны, говорит, ну давайте будем говорить, что мы все в этом приняли участие, что мы все одновременно выросли как грибы цивилизации на Земле. Нет. Цивилизация зародилась в одном месте, и только в одном месте, и оттуда пошла по всему миру. Иначе быть не могло. Дерево зарождается от одного семени, а не от 3 семян. Это бесполезная вещь. Человек не может зародиться от 3 отцов, он зарождается только от одного отца. И цивилизация имела одного отца, одно семя, одну причину, одну философскую основу. И другой быть у нее по логике не могло. Это невозможно. Возникло сразу несколько цивилизаций. Основанием цивилизации могла быть только философия ингушского языка. Потому что второго такого языка нет. И вероятности не было в древности. Ну, мы не можем сказать, 100% не было, но вероятнее всего его не было. Во всяком случае, следов нет. Следов нет, да. Поэтому только этот язык мог быть в этом основании. Наше современное состояние, вот, например, 20-метровый гигант мог говорить на этом языке и иметь мозги как с величиной с котел и гигантский интеллект в этом мозгу. А мы его потомки говорим тоже на этом языке. Но сегодня великан 2,5 метра может говорить на том же языке, на каком говорит 2-летний ребенок. И точно так, что гигант мог говорить на этом языке. И мы этого наследовали. Не унаследовали его способности, не унаследовали его технологии, много чего не унаследовали. Но унаследовали язык, унаследовали предания, унаследовали какие-то другую форму знания. Ну, например, как мифология там и так далее. Невозможно предположить себе, чтобы человек вывел философию, упражняясь своим умом. Вот, смотрел на звезды там или на что-то и выдумал философию. Это все болтовня. Импульс философии пошел изначально от одной основы. Затем те, чей разум развился, обучали других. Импульс передавался. Кого не коснулся импульс цивилизации, они остались никем. Они по сегодняшний день живут 30 тысяч лет в каменном веке. Бегают со своими каменными топорами, прокалывают себя перьями. Они живут в каменном веке. Они не выходят из него. Потому что импульс. Вот тому, что сказал Беслан, да? А ты сослался на официального ученого. Вот прежде чем эта книга родилась и состоялся сегодняшний разговор, 30 лет трудов было искомых самостоятельных, а потом почти 7 лет полемики и спора с человеком, который открыл это мировоззрение, и человек, который пребывал в официальной науке в рамке доктора и профессора, прошедший ВАК и все официальные методологии и так далее. Плюс эту работу признали 3 официальных ученых, 3 отраслей. Это доктор политических наук, профессор, это доктор технических, ваш покорный слуга политических, это Саутиев Ахмед Багаудинович, доктор технических наук, профессор, и это ныне покойный Далгиш Толчин, доктор
философских, кандидат филологических наук, доцент Патиев Султан, Далтахетом был. А можно было бы этот список еще расширить. Я вас уверяю, что ни один человек, который в науке пребывает очень много лет, ну примерно в современной, известной науке около 20 лет, и 30 лет занимается образовательной деятельностью, просто так под какую-то необоснованную теорию или версию никогда не пойдет. Мы знаем цену всему этому. Поэтому я как официальный ученый, как формальный руководитель этого проекта, первый поддержавший Беслана, но 7 лет с ним споривший, и не столько это были споры, но они были позитивные, полемические разговоры, обсуждения, пока и я созрел, пока он понял, о чем я говорю. Все те вопросы, которые вы сегодня можете задать, и задать могут оппоненты, не имеющие никакого отношения, даже формального, к этой культуре, я ему задал 1 раз. И вот с точки зрения вот этой позиции вы очень правильно этот вопрос задали. Он важен. Поэтому, когда я ему рецензию давал на эту книгу, она в журнале «Наши лица» опубликована, мы говорим о том, что это поиск нового. Давайте не будем начинать с поиска истины как таковой, первичности истины. А давайте посмотрим сквозь призму неизведанного нового. И вот эта новая теория, новый взгляд на цивилизационный процесс и его систему, и доказательную базу. И включим свой интеллектуальный потенциал и свои наработанные знания. И постараемся все-таки узреть, в чем же истина. Тысячи лет известной истории цивилизации, ну, последних 2,5, не привели ни к чему. Это постоянные войны, противоречия. Трижды Всевышний прислал нам пророков и священные писания. И мы сегодня находимся у очередной черты, у очередной катастрофы. Мир не пришел ни к одному пониманию мнений ценностей, ни к одному знаменателю. Не выработаны эти механизмы универсальные, позволяющие людям с разными представлениями о сути вещей, культурами сосуществовать. Мир на грани катастрофы. Почему? Потому что мир бездуховен. Он не знает себя, он не знает ответы на базовые вопросы, которые философия ставит и объясняет. Что такое Бог, что такое человек, что такое душа и так далее. То есть чисто философские вещи. Ну вообще, что вы подчеркнули из этого? Ну что? Вот как это видите, как это представляется? Поняли его сегодня, не поняли его? Есть польза в этом, нет для нас? Yalla yek sulu wasiyeverdeki alamata hatsudir da amalda getir duqa kirishna daqichi hayes peyda buluş sıhor daqatış hanarda vaqt buluş duqamçulatsin buluş duqsu hallara durdu xatır sakort buluş netixet no sahamda tağanazir upşin ozölgi yaqapşin ozölgi no xat Хейчи самый аратак гет, да, центр, да, я на студент же был, уже, балл еще бены, остал более-менее вопрос, что хотим хатим. Аквар был чи, агент на вол, хайес курту был, духана же сухан. Баркалхал я Ясла, да. Вот, честно говоря, я не знаю, что здесь все ли понимают, что происходило сегодня. На самом деле происходила очень интересная беседа, глубокая. И человек, я так понимаю, философского образования Беслана нет уже, да? Академического? Экономического. Ну, мы с коллеги тогда. Ажол, вот то, что происходило на самом деле, это очень высокий интеллектуальный язык, это высокая интеллектуальная мысль, это демонстрация глубокого понимания философских понятий и категорий, демонстрация того, что человек 30 лет не просто одни и те же слова повторял, а осмысливал, придавал им значение, углублялся в них, систематизировал все это и продемонстрировал высокий уровень квалификации, что мы увидели, когда человек практически на все вопросы разносторонние давал четкие ответы со ссылкой на какие-то
исторические моменты, да? Беслан, ну ты понимаешь, да, что спрос есть на эти знания, вот судя по этим вопросам, поэтому мы на самом деле, да, сейчас я закончусь, мы на самом деле очень благодарны тебе, что ты есть у нас, мы благодарны Мусе, что вот Муса поддержал тебя, потому что это тоже важно. Очень много мыслей теряются, не найдя поддержки у окружающих. Поэтому, Муса, тебе отдельное спасибо за это. Ты сегодня, может, и не был приглашен нас в качестве гостя. Меня последний год никуда не приглашали. Ну да, после твоих официальных заявлений, наверное, мы тоже в следующий раз будем осторожнее. Да. Но ты очень приукрасил нашу компанию. Вот, Деларяс Халховна, у нас, я единственное, прежде чем завершить, Юсуфу дам слово. Бесланд, замалош, одноклассник усы. Хуихиц ан апинды цандяхады, цацех хаивади. Когда ты занимался бизнесом, ты компания жил, ты там все вырос, я его уже, денег уже. Так что цех я цан был рендер, цех развивается, курсы палочку пускать. Ну да, медаль развить, возможно, и Бесланд по ходу с философией излагает курсы. А с двух владей ватцу, изначально владей ватцу, муса воштях, муса с поддержки, а делая муса, ну, если брать сови, то диша соглас, техник мягкого руса, то диша соглас, муса диша дишаус. Если брать развитие философии, развитие, это новое веяние и вообще видение мира есть шанс. Новое веяние. Она очень сильно согласуется с исламом. Сейчас я очень сильно согласуюсь. Есть момент, который могут быть халишан с философией. Это сложный шанс. Ну, а конечно, адиш, адиш, что-то здесь. Чувствую, их уже адишат шанс. Повторю, только вопрос жить. Но потихоньку, аж дешь, молодежь, вам глаза будут открываться. И видение мира, который сейчас в Лахте живет, расширится дольше. Бартут. Здесь Муса просит еще. Да, я еще два слова скажу. Как бы, это вопрос, конечно, полемический, это новое явление, это новое открытие. Я вам скажу, что архитектура мира, она в том виде, который мы наблюдаем, она уже как бы сложилась. Все места, все полочки заняты. Мир давно утрясся в своем понимании каких-то ценностей, разделился на группы, на интересы и так далее. Представляете, из небытия, казалось бы, из небытия возникает нечто новое, совершенно новое, но оно не абстрактно новое, оно имеет свою доказательную базу в виде действующей живой культуры и живого языка. И системно открывается. Поэтому все эти вопросы, они абсолютно логичны и нормальны. Вы даже еще скромно их так, может быть, щадящим образом задавали. Мы с самого начала представляем себе, что на начальном этапе, через что нам придется пройти, мы проходим. Сейчас еще уже, алхамдулилlah, мы уже более-менее вышли в плоскость, когда нас уже начали признавать, соглашаться. Мы не нашли ни одного ученого в мире, ни одного полемиста, человека, который получил эту книгу, эту информацию с опровержением. Вот мы ищем. И я ему всегда говорю, что мы загнали эту лодку на середину океана. И ни один берег его, ни одно государство вот, по всему периметру не примет. Только если доказательная база не будет очевидной. Мы не столкнулись еще ни с одним из тех, а я вам сказал, что мы отправили многие места. Но сегодня мы уже получаем позитивные реакции. Сегодня нам уже предложили провести защиту на соискание искомой степени гранд-доктора философии. Что значит гранд-доктор? Это, ну, как это высшая степень, западная. Она переведена на английский язык? Европейский. Нет, еще не переведена. Дело в том, что там другое понимание профессорства и защиты на Западе, чем у нас. Да.
Ну, это отдельный разговор. И поэтому вот то, что мы сейчас пытаемся вывести в плоскость полемики, мы хотели бы получить 1 миллион отзывов, даже самых критичных. Вы понимаете? И вот, шутя между собой, мы как бы условили, что если кто-то эту теорию, кто-то эту систему разобьет, или покажет обратно, или докажет ее. А вообще я сказал, что мы готовы пойти на плаху, понимаете? Я вам говорю, слишком серьезная заявка, слишком масштабная. Но давайте вспомним, сколько было послано пророков с откровениями милости Всевышнего. Да, алхамдулилlah. И ближайшие, свои народы, свои фамилии, и ближайшее окружение пытались физически устранить. И на что натыкались это распространение и попытка убедить людей, оторвать от того ничтожного и опасного. Что творили курочки? Это известная история. Всякая теория вообще и техническая, и гуманитарная, и цивилизационная всегда натыкалась на противодействие. Мы сегодня, вот это единственный случай, когда нам некому оппонировать. Но мы очень надеемся на то, что у нас появятся оппоненты, что это будет профессионально, что это будет логически, что будет опровергаться все то, как оно написано. Понимаете? Здесь нужна полемика. Но попытка миру показать за утраченную, потерянную цивилизацию в той красоте, в том масштабе ее первичности, как она существовала некогда, уже заслуживает уважения как минимум. Это то, что несколько столетий уничтожается ежечасно, ежедневно, ежеминутно. Это достижение древней цивилизации, пускай даже какой-то. Понимаете? И поэтому наша попытка это вернуть, сохранить, это как минимум великое дело. Когда я даю слишком высокий эпитет ингушам, поскольку у меня разум достаточно просвещенный, у меня просвещенный ум, я изучал философию, поэзию, науку. Тебя твоя жена признала. Подожди. Я себе говорю, не слишком ли я завышаю эти оценки? Ум мне говорит это, а сердце мне говорит, но o dinleyici addu'a что я Allah кранпочу. Алямачу Allah кранпочу. Ты даже никогда слов не найдешь, чтобы выразить их речи. Это уже Allah кранпочу, дегусу. А посвященный ум мне говорит, так с меня же разнесут твои футболки. Я себе представляю, если ты скажешь, что мое сердце является источником научных знаний. Именно так. Именно так.